Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Так, гремит, мои хорошие. Так, род... Так, здесь будет род вам помогать, но, говорят, должно быть медленное, но надежное развитие. Гремит мудрость всего рода. Идет в вашу жизнь мудрость всего вашего рода. Гремит то, что род вам всю мудрость передал. Но она не будет так прямо резко, раз вся мудрость наступила у вас, и вы уже тут помудрели. Это все будет переходить к вам именно. Возможно, вы будете Региной рода, хранительницей рода. Стучит. Какое-то здесь неустойчивое положение. Говорят, нужно будет принимать очень быстро решение. Огонь, опасность. Надо будет отойти подальше. Стучит, стучит. Что за огонь, что за опасность? Узел, запутанная история, какая-то привязка, может быть, стучит у вас, да, нужен будет четкий план, без остановок, нужно будет действовать решительно, убирать вот эти все привязки. Гремит, стучит, на пороге стоит кольцо, карта сотрудничества, поддержки, брака. Но смотрите, здесь сделка, будьте внимательны в подписании бумаг. Какая-то сделка, возможно, да, на пороге у вас стоит, но будьте внимательны, потому что, может быть, эта сделка, ну, вас куда-то втянет. Аккуратнее. Дверь открывает. Так, звезды, мечты становятся явью, яркие эмоции и впечатления. Оденьте талисман, оберег какой-то, приносящий вам удачу. Это уже дверь открывает, какие-то здесь мечты будут у вас сбываться. И на порог ступает. Так, смотрите, паук какой-то, ловушка, которая уже готова. Тень, смотри не вглубь проблемы, а вовне. Вовне проблема может быть, какой-то мужчина, обманщик, дьявол здесь хочет вовлечь вас во что-то. Но здесь говорят, наступило здесь, что тут... После этой черной полосы в вашу жизнь идет солнце, радость, счастье и успех.